Я стаптывал крепость подошв в борьбе со своей меланхолией, и как-то стал я не похож на то, что увидел. Пародия. Увы, не играла мелодия, и солнечный день капал дождь. Я шел по полям и дорогами, душе своей силясь помочь. Послушные ноги шагали, я музыку в уши врубил. Ах, если б они понимали, как счастливо я б тогда жил. Находил для себя оправдание и невидимый вел разговор. Притаилось внутри ожидание с позывным «Это не приговор». На полях ежевика поспела, ветви яблонь дарили плоды. Стая птиц на поля прилетела. Мне хотелось идти и идти, но невольно на этом пути, среди этих шагов эпопеи, мне подумалось, раньше могли. Разве раньше мы были мудрее? Солнце стало клониться к закату. Да и мне уж пора поспешать четким шагом, не хуже солдата, я маршрут развернул свой назад. Меланхолия стала забыта, четкий план и желание быть. Только жжение ступни и пяток не давало о всем позабыть. Свет в окошке родимого дома, как бальзамом прольется в душе. Тут до боли все очень знакомо. Тут в богатстве и в нищете, уважение в данность мечте, в непридуманной нам аксиоме, как подсказка какой-то извне, к нам приходит, чтоб выйти из комы.